Мини-обзор пылесоса Bosch Gas 18V-1. Открываем. Поставляется без аккумулятора и зарядного устройства. Комплектация: щеточка напольная, удлинитель, щелевая насадка и гофрированный шланг. Сам пылесос технологии циклон. Фильтр. Еще какой-то фильтр грубой очистки. Где циклон заворачивается? Это резервуар для вытряхивания пыли. Что-то опять началось. Собираем все в обратном порядке. Пылесос новый, 18-вольтовый. Аккумулятор надо ставить. Дальше у нас здесь аккумулятор, макулатура, зарядное устройство. Аккумулятор 18-вольтовый на 5 ампер часов. Вставляем. Повторюсь, аккумулятор и зарядное устройство в комплектацию не входят. Пух пыль собрал. Пух пыль собрал. Пыль собрал. Давай попробуем пропылесосить стол после каски. Видимо, здесь требуется все-таки насадка. Не хватает насадки. Насадки.
Отдельно можно докупить к нему насадку. И по полу не хватает все-таки по ламинату щетки. Угу. Все тоже отдельно можно докупить. Ну да, не хватает щетки. Комплект пылесос, зарядное устройство, аккумулятор 18 ампер-часов стоит 11 тысяч рублей. Попробуй щелевую насадку. Щелевой это для другого. Не? Щелевой это для другого. Достаточно мощный пылесос.